Всем привет, ребят! Рада видеть вас на своем канале. Давненько же не снимала видеоролики, соскучилась. Наконец-то появилось время, наконец-то могу снять. Как вы поняли из названия видео, это посылки с Алиэкспресс. Много разных посылок, так, без адреса. Давайте распакуем вместе с вами вживую и увидим. Честно сказать, я уже не помню, где какая посылка, что там внутри. Я без понятия. Ну, в этой огромной я догадываюсь, что, а в остальных я ничего не помню. Уже столько времени прошло. Вот, давайте начнем. Так, и первое, которую я распакую, это будет вот эта посылка. Она так плоская. По ощущениям, здесь какая-то картонка. Я заказывала много чего, но я заказывала так давно, что я просто не помню, что там внутри. И я очень сильно боюсь повредить. Давайте я вскрою, а потом вернусь. Так, вот первая посылка, я ее уже открыла. Интересно. Давайте заглянем, что там, и увидим. Так, это... Ага. Это тени для глаз. Заказывала с Алиэкспресс. Это однушка. Они предназначены для магнитной палетки, но ее я не заказала, потому что не было необходимости. На сайте было показано, что они имеют очень красивый перелив. Там много оттенков. Если я найду сайт или если что-то подобное будет, я вставлю сюда, прикреплю. Давайте откроем, посмотрим. До этого я уже заказывала тени с Алиэкспресс. Пожалуйста, пусть они будут не разбитые. Так, открываем. Женщина. Она, кажется, рассыпалась. Блин, это настолько красиво, но это все рассыпалось. Сейчас сделаю сводч. На пальце выглядит перелив так. Так, давайте сделаем. Вау, вот это сияние. Золотой, ничего не сказать. Офигенно просто. Не знаю, легко наносится, втираются, растираются. Все замечательно. Следующая посылка, которую я распакую, такая маленькая. Я тоже не помню, что там внутри, что находится. Тут нигде не подписано. Даже вес не нашла надписи. Только отправительки. Посылку я открыла, но что внутри, не знаю. Давайте вместе с вами посмотрим. А вы посмотрите первыми. Так, так, не знаю, видно, не видно. Я уже забыла про них. О чем вы? Это серьги. Серьги же, да? Вроде серьги. Бижутерия. Я помню, много позаказывала бижутерии. В корзину подобавляла. И понемногу заказывала. Если найду на них сайт, получается, то обязательно сюда прикреплю. Стоимость я тоже прикреплю, ну, по крайней мере, ту, за которую я покупала. Надеюсь, не сильно-то она поднялась. Так. Но выглядят они просто офигенно, божественно. И смотрятся потрясающе. Это такая. Здесь что-то продолговатое. Я примерно догадываюсь, но надеюсь, это то, что я думаю. Вместе посмотрим. А посмотрите первый вы. А это... Что это? Больше ничего нет? Ничего нет. Так, это у нас... Что это? Хорошо все запаковано. Дополнительная пленка защитная. Я поняла. Я заказывала кисть для прорисовки стрелок.
У меня не очень получалось на тот момент рисовать стрелки, да и сейчас я в них не мастер вообще от слова. Но по идее кисть должна справляться с прорисовкой. Она выглядит вот так, скошенная. Честно, я даже не знаю, какая лучше, скошенная, либо же в качестве, как сказать, пули наконечника. Но, думаю, попробую и скажу, классно, нет, если вспомню. Но в любом случае выглядит она прикольно. Хотя под нее нужно купить саму подводку, потому что у меня нет гелевых подводок, которые нужно наносить тушью. В основном все мои подводки это именно те, которые нужно наносить сразу кисточкой. Приступим к следующей посылке. Она выглядит вот так. Честно, без понятия, что внутри. Давайте откроем, посмотрим. Это что-то маленькое. Что это? Мне из-за бумажки не видно. Боже ж ты мой. Это спойлер. Это клыки вампирские. Ну, что-то как-то странно. Производитель, по крайней мере, на фотографиях было показано, что он пришлет с дополнительными наклеечками, чтобы можно было, собственно, их сами прикрепить. А они пришли абсолютно без ничего. То есть, по идее, их просто можно надевать и ходить. Блин. Давайте откроем, посмотрим. Ну, выглядят клыки вот так. Наверное, стоит их сперва продезинфицировать, а потом уже одевать. Мало ли где они бывали. В общем, да. У них уже видны косячки. Они легкие, пластмассовые, самые обыкновенные. Я надеюсь, они просто так возьмут, оденутся и прикрепятся, потому что дополнительный клей для клыков покупать как бы не хотелось. По идее, они должны были отправить свой. Хотя за такую стоимость... Не клей, а такие маленькие, кругленькие полосочки, которые выглядят как двухсторонний скотч. Прикрепляются сперва на сам клык, а потом уже посмотрим. Я скажу, это тени для век. Господи, надеюсь, они пришли целые. Заказывала их не для себя, но посвочить мне разрешили. Так. Выглядят они вот так. Tati Beauty называются. Не знаю. Здесь шикарнейший лебедь. Давайте распакуем. Так, покажу вблизи. Это картонная упаковка. Будем молиться, чтобы они пришли не разбитые. Пожалуйста, придите целыми. Я вас очень прошу. Выглядят они вот так. Здесь защитная пленка. Давайте ее снимем. Tati Beauty. Они посыпались. Один цвет высыпался. Господи. И это все на мое платье. Светлое платье, а высыпали серебряные. В общем, ребята, я пыталась сделать все, что могла, но в общем, выглядит это дело вот так. Пожалуйста, пусть оно все не посыпется. Вот так. Это палетка серебряных и темных, серых, черных оттенков. Сейчас покажу. Смотрите, они выглядят вот так. Извините, что в таком формате, но по-другому не получится, иначе все сыпется. А руки уже вымазаны. Ну, в принципе, тени мягкие, плотные. Для Китая они вообще офигенные, потому что, честно говоря, я рассчитывала, что они не будут набираться, они будут просто, знаете, такие каменные, просто настолько, не знаю, вот помните, раньше была такая косметика, наносишь, а она не наносится, что-то типа мела. Честно, вот я думала, вот как раз-таки вот эти тени будут такие, но нет, они очень мягкие, они
яркие, хорошо блестят, отлично вообще переливаются, прям суперски. Цвета тоже потрясающие. Единственный минус — это то, что они пришли разбитые. Их стоимость вообще небольшая, около 300 рублей, если не ошибаюсь, или 400. Вообще не помню, честно. Заказывала настолько давно, и на Алиэкспресс тоже давно не заходила, что абсолютно не помню. Прикреплю сюда, там, по-моему, были разные оттенки. Но, в принципе, с виду и по сочности, и по яркости они очень красивые. И, мне кажется, практически ничем не уступают таким брендам. И давайте приступим к следующей посылке. Осталось у нас всего их 2. За тени очень обидно. Так, давайте начнем с маленькой, а самую большую оставим напоследок. Так, давайте вы первые посмотрите. Видно? Видно? А, я уже посмотрела. Так, это колечки. Я вспомнила, это, короче, колечки. Помните, были такие модные года назад, наверное, полгода назад были модные. Заплетаешь косичку и надеваешь в эту косичку, собственно, подобные колечки. Я заказывала золотые, там были разные оттенки, по-моему, даже были с бабочками. Я помню, все начали заплетать и закреплять именно бабочки. В общем, вот так они выглядят. Здесь должно быть 50 штук. Одна маленькая такая. Давайте я, наверное, заплету косичку, и мы вставляем волос. Главное потом освободиться от этого счастья. Надеюсь, она не будет. Нет, не должна. Вот. Так оставим. Так, давайте приступим к следующей посылке. Она самая огромная, самая масштабная. Мне, честно, интересно, как это выглядит, потому что я знаю, что это. Давайте, пишите в комментариях, угадали вы или нет. Что же там может быть? Я подожду. Все, мне не терпится открывать. Та-да! Это парик. Это мой первый в жизни собственный парик. Хотя до этого у меня даже не собственного не было. Он пришел в таком zip-пакете. И... Ой, что-то упало. Выглядит он вот так. Я заказывала его тоже для новых видео, для новых образов. Ой, такой, несмотря на то, что он в сеточке, выглядит и на ощупь очень приятно. Так, давайте это распакуем. Ага, это такая штучка надевается на голову, прячем свои волосы, и сверху бумажка какая-то. Нужно будет его расчесать и, собственно говоря, одеть. Заказываю его также для образа. Давайте примерим. Господи, ну выглядит он потрясающе. По длине, если я не ошибаюсь, что-то типа 90 сантиметров, что ли? Ну, не знаю. Где такие волосы 90 сантиметров долго придется отращивать. В принципе, на ощупь он мягкий. Очень даже мягкий, очень приятный такой. Прям чем-то напоминают мои волосы, хотя они помягче будут. Если честно, я не знаю, можно ли накручивать и использовать плойку, но по идее, что, по-моему, на сайте было написано, что там термозащита. Но не знаю, а проверять довольно страхово. Так, надо будет потом свои волосы спрятать, а эти надеть. А этот парик, блин, мелькает, но все равно очень красиво. Мне нравится. Хотя нужно правильно его надеть, господи. Что за... Так, на этом все. Рада видеть вас на своем канале. Спасибо, что досмотрели этот видеоролик до конца. А на этом я прощаюсь. Ставьте лайки, подписывайтесь и не забывайте про колокольчик.